Всем привет! Сегодня будет видео о том, как я решила избавиться от своего блонда и перекраситься. Но давайте для начала немного предыстории. Я уже много лет крашусь в блонд. У меня длина 10,03, а корень мой натуральный на 7 уровне. Сегодня мы с вами будем делать трехэтапное окрашивание волос. Первое, с чего я начну, это с обесцвечивания корня с помощью краски Nude. Формулу вы видите внизу. Для чего я обесцвечиваю корень, если я решила покраситься в русый цвет, поскольку я буду краситься тонирующей краской по длине. Я еще не совсем уверена, хочу ли я расстаться с блондом или нет. Нам очень важно покрасить корень, потому что нам нужно светлое полотно. Я использую 12% окислитель для того, чтобы делать окрашивание с краской. Это абсолютно нормально, это метод, на котором работают супер осветляющие краски, то бишь супер блонды. Не стоит бояться 12% окислителя с краской, потому что это самый щадящий вид окрашивания. Именно поэтому мне удалось отрастить свои волосы длинными. И на первом этапе мы, конечно же, начинаем с разделения. Первое разделение — это делаем центральный пробор, а дальше, после того, как мы уже сделали центральный пробор, да, мы делаем два вот таких вот боковых пробора за ухом. Каждую из секций нам необходимо заколоть заколочками, крабиками или резиночками. В общем, всем тем, что найдете у себя дома. Мне лично удобно использовать крабики, потому что в дальнейшем нам нужно будет краситься по секциям. Я всегда всех призываю краситься достаточно систематически, да, каждые 30 дней. Таким образом у вас появится возможность для смены цвета, потому что сегодня окрашивание, которое мы будем выполнять в конце, это непосредственно тонирование. Всегда я крашу сама себя, потому что мне очень важно, чтобы у меня были хорошие длинные волосы, и не доверяю свою голову даже коллегам, несмотря на то, что я парикмахер. Саму себя наловчиться красить в домашних условиях достаточно нелегко, но вполне возможно, и в любом случае это намного лучше, чем доверять какому-то рандомному парикмахеру, который неизвестно как и неизвестно какой краской вас покрасит. Кстати, девочки, вы можете записаться ко мне на личную консультацию по поводу вашей проблемы с волосами, по поводу окрашивания, и там мы обычно составляем формулы с девочками, которые вы применяете в домашних условиях. И тот результат, который у вас получится, я веду вас до конца. Поэтому, если вам интересно окрашивание самой себе, пишите, записывайтесь ко мне на консультацию. Дальше мы прокрашиваем по диагонали вот каждую маленькую тоненькую прядь. Пряди я обычно беру небольшие, 0,5-1 сантиметр, и стараюсь очень качественно, очень хорошо прокрасить. Конечно, в идеале, да, ни в коем случае не заходить на длину, а красить только отросший корень. Также, внимание, очень важно, чтобы при окрашивании суперблондом вы не задевали, не протягивали по длине и не велись на эти уловки от парикмахеров, которые предлагают вам подчистить цвет с суперблондом, да, потому что это высокомячная краска, и на длину ее наносить нежелательно. Эта краска нужна только для окрашивания натурального корня. И дальше я уже перешла в коммерческую, то есть в переднюю зону. И здесь начинаю наносить, конечно же, когда ты сам себя видишь в зеркале, намного проще, да, и весь процесс спереди нанесения, он намного быстрее. Именно поэтому я всегда рекомендую начинать с затылка, да, потому что на затылке вы потратите намного больше времени, да, на то, чтобы нанести, как-то разделить, а когда спереди окрашивание делает само себе очень-очень просто. У меня это все уже доведено до автоматизма, но не бойтесь попробовать себя покрасить в домашних условиях. Это не так сложно, как кажется. Главное все правильно разделить. Время выдержки краски 55-60 минут. Я обычно выдерживаю 55, и после мы смываем шампунем и можем нанести маску или бальзам. Смесь приобретает такой фиолетовый оттенок, но не стоит этого бояться, это абсолютно нормально, вы не будете фиолетовой. И вот такой вот результат у меня обычно получается.
такой вот песочный, слегка прохладный оттенок, но благодаря этому вы можете сохранять свой блонд в порядке, да. И моя цель в данном этапе была как раз-таки сравнять отросшие корни с длиной, поскольку для тонирования, да, для безмячного тонирования нам нужна хорошая чистая база. Безусловно, если вы уже приняли решение уйти от блонда, то вы можете пропустить этот этап, да, и сразу наносить тонирование с учетом ваших отросших корней. Но поскольку я еще окончательно не решила, то все-таки я сделала этот этап. Дальше у нас с вами будет самое интересное. Мы с вами будем пробовать новый оттенок Goldwell Colorants. Это 8 Silver Blonde PK. PK это розовый оттенок. То есть это русый оттенок с розоватым отливом. Этот вариант краски, он отлично подойдет, если у вас есть рыжина, если у вас был балаяж, если у вас амбре, если у вас 2-3 оттенка на волосах и вы хотите закрасить свои волосы уже, да, наконец-то в однотонный какой-то цвет или под цвет ваших корней, я вас уверяю, это прекрасное сочетание. Можете брать отдельно вот эту краску 8 Silver Blonde PK и просто закрашивать. Оно будет вот на 8, на 7 уровне. Оттенки в Goldwell 8 уровня, они немножечко, конечно, темнят. Но лично у меня задача сделать все-таки тонирование, да, чтобы оно легло полупрозрачное, могло вымываться, поэтому я также взяла за основу оттенок 10V от Goldwell Colorants. И обязательно к этой краске нужен родной окислитель. Сейчас у вас на экране высветилась формула, по которой я делала. И если у вас подобная база, то, конечно, вы можете применить эту формулу, но здесь все также вариативно, да, в зависимости от вашей базы. Если, конечно, у вас очень-очень переосветленные волосы, то вам нужно меньше добавить оттенка 8 Silver Blonde и вообще не добавлять NA. И сейчас мы с вами переходим к самому интересному. Я решила в этот раз немножко отойти от своего привычного формата однотонного окрашивания и сделать светлые вот такие вот прядки, да, протонировать их немножечко светлее, поэтому их я отделяю отдельно и закалываю. Можно резиночкой, можно каким-то крабиком, в общем, чем угодно, лишь бы вам это не мешало. Пряди, которые мы хотим сделать светлее, мы всегда закалываем отдельно и оставляем на самый последний момент, потому что сегодня наша процедура это будет затемнение. Вам понадобится вот такой вот баллончик, который вы можете набрать воды, и вы можете смочить волосы, либо же просто предварительно перед этим вымыть голову с шампунем. У меня уже не было времени это делать. Сегодня я просто решила смочить с специального баллончика. Саму краску Goldwell Colorants необходимо наносить на влажные волосы и ни в коем случае не на сухие, только на влажные. Итак, сама краска представляет собой тюбик 60 грамм, и это максимально экономичная краска, несмотря на то, что у нее не маленькая цена, да, намного выше средней. Эта краска считается люксового сегмента. Тем не менее, одного вот такого тюбика мне обычно хватало для того, чтобы протонировать блонд. Вот таким вот ярко-розовым выглядит оттенок 8 Silver Blonde PK, но не стоит этого бояться, потому что, ну, краска может в баночке, да, выглядеть как угодно или в мисочке, но такой оттенок она вам не даст, хотя, конечно, для неискушенных людей вот эта вся розовая смесь, она будет намекать на то, что у вас на волосах будет борщ, но этого не произойдет. В Goldwell действительно очень часто вот сам производитель добавляет какие-то красители, да, в тюбик для того, чтобы это, ну, просто как-то, не знаю, эстетично выглядело, но не переживайте, никакого розового оттенка или ничего-то такого у вас не будет. Максимум легкий такой вот налет фиолета, который смоется за 2-3 мытья. Я думаю, что если вы блондинкой смотрите это видео, вы знаете, насколько легко вообще фиолетовый он уходит с волос. Тем более также обосновано, да, мое применение этой краски тем, что у меня достаточно теплый оттенок, поэтому лишний фиолет или какой-то холодок мне здесь явно не помешает.
И начинаем аккуратно достаточно наносить, обходя вот ту зону, да, обходя кисточкой, которую мы планировали сделать светлой. Очень важно сначала при тонировании этой краской, и если у вас есть цель сделать свои волосы темнее, да, очень важно начинать именно с корней. Мы не начинаем с длины, потому что в целом, если вы там немножко на корнях передержите эту краску, то ничего страшного не будет. Но если у вас будет длина темнее, чем корни, это будет вообще просто катастрофа. Я разделяю также тоненькими прядями и прокрашиваю примерно 10 сантиметров от начала волос. На конце я уже наношу, конечно, в самом конце, когда я проработала уже корни по всей длине. Обычно этот процесс достаточно долгий, да, и может занять, ну, где-то 15-20 минут. Конечно, это все происходит так долго, потому что сегодня у меня отделенные пряди, мне нужно. И следующим этапом у нас с вами будет это нанесение тонирования на мои светлые прядки. Для тонирования я использовала оттенок 8A и окислитель Matrix Color Sync 2,7%. Как вы видите, я уже смыла краску и сейчас уже наношу только на вот эту вот светленькую прядь. Я это все показываю так отдельно и поэтапно, для того, чтобы вам было понятно. В целом вы можете одновременно нанести ваши светленькие пряди, да, и длину. И вот такой вот результат у меня получился, девочки, я просто в восторге. Единственное, что я не учла, что разница между вот этими светлыми прядями и основной длиной, она будет не особо заметна, и сейчас я бы уже, наверное, протонировала бы все волосы вместе. Но такой вот холодный русый оттенок, да, с легким налетом фиолета, это то, что я хотела получить. И как вы видите на предыдущем кадре, вот эти пряди, да, они совершенно не выделяются светло, и в следующий раз я их просто полностью закрашу. Но я безумно довольна результатом краски, потому что она сотворила с моими волосами чудо, и к тому же совершенно не портит волосы, поэтому я обожаю Goldwell Colorants. И теперь давайте подведем итоги моего окрашивания. В большинстве случаев, когда я делаю окрашивание, я окрашиваюсь краской Вела и иногда только нюк, но нюк, конечно, хорошо справляется с задачей, когда нам необходимо обесцветить корень, но все-таки бренд Vella, особенно 1281, которым я обычно крашусь, он осветляет намного лучше. Что же касаемо тонирования, то я лично считаю, что нужно было все волосы затонировать в этот оттенок, и не стоило оставлять вот эти такие светлые пряди, потому что они в итоге не особо сильно выделяются, да, но стоило, наверное, попробовать. Все-таки в идеале вот эти светлые пряди, да, сделать совершенно светлыми, осветлить их порошком, но мне не хотелось портить волосы, поэтому я попробовала вот такой вот метод окрашивания. Через несколько дней все-таки закрашу вот эти светлые пряди в цвет остальных волос. Сама краска, она позволит вымываться вашему оттенку достаточно долго. И обычно за 1,5 месяца у меня просто полностью на нет сходит тонирование от бренда Goldwell Colorants. Этим и примечателен этот краситель. В прошлый раз, когда мне захотелось экспериментов и я хотела покраситься в русый, я использовала совершенно другую формулу, но схожую с этой, и результат получился, конечно, более натуральным, без фиолета, да, и вот это был вообще просто русый цвет, который совершенно было не отличить от моего натурального корня. Но сегодняшняя формула, которую я показала, она была направлена на максимальную нейтрализацию желтизны. Каким вариантом пользоваться, решаете, конечно же, только вы. Но лично мне нравится и тот вариант. В общем, я довольна покраской. Это совершенно новый образ. Я все-таки устала уже от блонда. Всем спасибо за просмотр. Ставьте, пожалуйста, лайки за мой труд. Мне будет очень приятно. Подписывайтесь на мой канал. И, конечно же, заказывайте у меня платные консультации. Вся информация о консультациях внизу под видео. Всем пока, девочки. Очень приятно было с вами провести время. До скорых встреч.